Ай, курица, курица, не ходи на улицу, а то Сталик поймает, Чахохбили сделает. Привет, дорогие друзья! Сегодня мы приготовим знаменитое блюдо грузинской кухни – чахохбили. Точно вам говорю, это грузинское блюдо, потому что даже название его звучит по-грузински. Послушайте – чахохбили. Но для того, чтобы приготовить чахохбили, нужен фазан или, в крайнем случае, курицу. Крылышки, первую фалангу лучше всего отрезать. Хотя я не понимаю, кому они мешают, чем они мешают. Вкус они не портят. Но почему-то в некоторых ресторанах так принято. Ладно, отрежем. Я встретил девушку, полумесяцем бровь. Вот вы скажите мне, пожалуйста, бровь у этой девушки была подкрашена или нет? Я считаю, что непременно была подкрашена. Более того, у нее и губки были подкрашены, у нее и ресницы были подкрашены. А вот эту курицу кто украсит? Я. Берешь сначала половину этих трав, много не надо. Посыпаешь на курицу, наливаешь на эту курицу буквально 1 столовую ложку масла. Так необходимо, чтобы специи лучше разошлись, чтобы их аромат по курочке распределился. Перемешиваешь. Где надо, чуть-чуть подсыпаешь еще. И отставляешь в сторонку. Пусть маринуется. А пока займемся овощами. Нам понадобится 2-3 болгарских перца, 3-4 головки лука и штуки 4 вот таких красивых помидора. Чеснок, зелень, острый перчик. Все это понадобится потом. Можно пока что в сторонку отложить. Перчик нарезать полукольцами, либо четверть кольцами, как получится. Жир от хорошей курицы ничуть не хуже курдючного. Его точно так же надо нарезать и осторожненько вытопить. Плитка на старт, в четверть мощности. Слишком горячий прием куриному жиру устраивать не надо. Куриный жир очень нежный. Его в руки возьмешь, а он уже топится. Посмотрите, все руки в масле. Если бы это была курица-несушка предпенсионного возраста, то, возможно, у нее столько жира прямо под кожей бы уже образовалось. У нас цыпленочек нежный, там одно только розовенькое мясо. И для того, чтобы это мясо получилось вкусным, немножко жира необходимо. Слишком сильно жарить не надо. А вот такая румяность, мне думается, курочке к лицу. Пять минут на одной стороне, 5 минут на другой стороне. И чудо, а не крылышки. Все куриные запчасти жарим поэтапно. Готово. Вынимаем. Если курица очень жирная, то можно жарить вообще на сухой сковородке. Из-под нее, из-под кожи свой жир вытопится.
Но и в этом цыпленке было тоже изрядно жира. Ведь посмотрите, насколько увеличилось количество жира за время обжаривания. Я часть жира солью, он лишний. А оставшегося как раз хватит для того, чтобы обжарить лук. То, что лук жарится, это хорошо. А вот то, что курица остывает, это не очень хорошо. Я переложу ее в толстостенный чугунный казан, и пусть здесь постоит. Подождет своей минуты, когда ей будет пора встретить свой соус. Знатоки грузинской кухни могут мне обоснованно возразить. Мол, так не готовится. Курица обжаривается в сухой посуде, потом к ней добавляется лук, потом к ней добавляется перец, добавляют помидоры, добавляют немного куриного бульона. Все правильно. Для традиционного рецепта все правильно. Но дело в том, что когда формировался традиционный рецепт, вот этих современных пород цыплят еще не было. И те куры требовали 2-3-часового приготовления. А этого цыпленка, если 2 часа готовить, что получится? Нельзя так издеваться над нежной птичкой. Поэтому я отдельно, доводя до наилучшей консистенции, сначала обжарил цыпленочка, теперь жарю лук, потом добавлю помидоры, а потом добавлю перец, который тоже в последнее время пошел очень уж нежный. Кстати говоря, насколько древнее блюдо чахахбили? Или, правильнее сказать, насколько оно древнее в нынешнем его виде? Ведь в прежние времена помидоров в Грузии не было. А чуть-чуть еще раньше, 2-3 столетия назад, и перца красного не было, и даже зеленого перца не было. Так каким же был чахахбили хотя бы 500 лет тому назад? Вот это мне узнать очень интересно. Кто знает, пишите в комментариях. Я буду рад прочитать, чем заменяли помидоры, чем заменяли перец. Чеснок, лук, зелень в Грузии были всегда. И вот лук стал кремово-золотистым, и самое время закладывать помидоры. Можно, конечно, взять и такие помидоры, которыми я дразнил вас с самого начала. Но сейчас времена такие настали, что 4 таких помидора могут стоить дороже пачки вполне приличной курятины. Поэтому я беру помидоры консервированные, уже протертые. Они чуть не хуже. Вкуса в них может быть даже еще и больше, чем вот в этих красивых и дорогих. Знаете, чего я не люблю? Я не люблю, когда от еды пахнет сырыми помидорами. Для того, чтобы помидоры изменили свой запах, им нужно хотя бы 5 минут интенсивной обжарки или 10-15 минут вот такой неспешной, как у нас сейчас. Вы посмотрите на внешний вид этих помидоров. Ведь видно, что они уже готовы. И теперь самое время засыпать перец. Тот перец, что мы нарезали, разумеется, не острый. Он сладкий, очень ароматный и очень вкусный. Перец слишком долго жарить не надо. Он должен сохранить свой характер. Он должен сохранить свою консистенцию. Паприку можно положить щедро, в столовую ложку. А вот со жгучим перчиком надо быть осторожным. Добавить, но чуть-чуть, чтобы он ощущался, но было не совсем понятно, что это такое восхитительное в этом соусе добавили. Но теперь долго жарить нельзя. Нельзя повышать температуру. И мы добавляем воду. Превращаем нашу зажарку в соус. Вы знаете, что мне напомнило приготовление чахахбили? Да ведь это, по сути дела, венгерский гуляш. Удивительно, как совершенно разные народы пришли к одним и тем же решениям. А знаете почему? Да потому что история народов Евразии переплетена вот так. Ведь когда-то предки венгров проходили через наши территории и через Кавказ, смешивались с кавказскими племенами. Но и история Грузии, христианского государства на Кавказе, это история войн, противостояния, но вместе с тем и взаимного влияния
Грузин на мусульманские народы окружающие и мусульманские народы на грузин. А ведь когда-то османские турки завоевывали Будапешт. И кто знает, где кто на ком женился, где кто с кем смешался. Одним словом, все люди братья, а вся вкусная еда у любого народа похожа одна на другую. Посолить надо. И посолить, я думаю, правильнее всего будет именно соус. Здесь есть где соли раствориться. Полная столовая ложка соли, потому что здесь примерно 2 литра соуса, потому что здесь у меня примерно 1,5, а может быть даже больше килограмма курицы, и это все требует соли. Однако попробуем. Хорошо, очень хорошо. И соус, вы посмотрите, какой густой. Пузыри вырываются наружу с усилием. Самое время залить этим соусом курицу и пусть потомится, пусть вкусами поженится. Чахахбили какое блюдо? Грузинское? Ну а где зелень? Где чеснок? Где специи особые? Где ароматнейший, прекраснейший хмелей, сунелей? Вот всю остальную зелень вы можете капризничать. Вы можете выбирать, вот эту возьму, вот эту не возьму. А кинзу в грузинские блюда обязательно надо добавить как следует. Потому что чахахбили без кинзы все равно, что украинский борщ без чеснока. Слушайте, вот петрушка, конечно, очень похожа на кинзу, но запах у нее другой. Добавим, однако, и петрушки тоже. Чуть-чуть укропа. Ну, буквально 3-4 веточки. Базилик, рейхан, как говорят на Кавказе. А вот здесь у нас притаился, спрятался красный перчик. Если бы я этот перец положил в соус с самого начала, из него бы вся острота вышла, и получилось бы чрезмерно остро. А вот сейчас, когда мы его будем добавлять в самом конце, вместе с зеленью, как штрих, получится очень хорошо. Даже молодые, очень красивые девушки тоже смогут кушать. Не бойтесь, не бойтесь. Много не положу. Чуть-чуть. Просто для характера. Зелень и перчик готовы? И чеснок. Рубленый чеснок. Целая головка молодого рубленого чеснока. Две минуты. Буквально 2 минуты пусть постоит вместе. Огонь в камине горит. В доме пахнет очень вкусно. Сажай всех за стол. Во главе стола пусть старики сядут. Пусть они хлеб благословят. Пусть они вино благословят. Пусть благословят все, что Господь послал в этот дом. И детей обязательно посади. Пусть послушают, что старшие говорят. Пусть учатся хорошему, пока едят вкусное. Так они точно все запомнят. Добавляем зелень, перчик. Себе я положу в тарелочку именную. Видите, здесь Сталик написано. Вот этого мне достаточно. А для вас у меня особая посуда. Посмотрите, какая чудесная супница Вилмакс. Такой подашь, она долго остывать не будет. Ну а теперь, дорогие мои, хорошего вам настроения и приятного аппетита!
Дорогие друзья, вот здесь вы можете подписаться на наш канал. Вот здесь вы можете заказать книги с автографом. Если вам не нужны книги с автографом, но вам понравился сегодняшний сюжет, поставьте лайк. Вот здесь есть еще один сюжет, который вам, точно говорю, понравится. А вот здесь другой сюжет, который поможет понять сегодняшнюю тему.